Ми ставимо перед собою цель на додкрити говорити, вернуть собі статус великої мирової держави, одної з очень немногих, і обладати грандіозним впливом в масштабах людства. Такі заяви на болотах це всього навсього коротенький анонс того, що у цьому відео ви вкотре переконаєтеся, чому ми маємо невпинно підтримувати сили оборони і допомагати їм наближати крах Російської Федерації. А от деталі будуть далі. Тож вмощуйтеся зручніше. Я Інна Набок, і Сьогодні я знову зібрала для вас добірку цинічних і абсолютно нікчемних заяв російських пропагандистів, на яких зачекався вже не тільки міжнародний суд, але схожий Кобзон. Бо ті, хто мріють про знищення всієї України та всіх нас, українців, ні на що інше не заслуговують. Треба признати, що по суті почалася війна в Арктиці. Наверное, надо признать некоторые вещи, которые есть. Но если, к примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. Еще как нужна. Если Трамп младший за миску баланды там кого-то купил радостно, и они готовы идти в Америку, то почему нельзя привезти несколько коробок из-под ксерокса набитых, и эту тему закрыть раз и навсегда? Ну, на худой конец Трампом договориться и Гренландию распилить на пару частей. Понятно, что Дании там уже никогда не будет. И когда мы здесь рассуждаем, а что получит Трамп, если остановка конфликта будет на наших условиях, да. все думают, что Трамп должен получить что-то на территории Украины. Нет, это будет обсуждаться в глобальном плане. Какое целеполагание Трампа сейчас? Он сосредотачивает свое внимание на Северной Америке, Гренландия, Канада, Панамский канал. Это не пустые слова. Он реально туда идет. Мы видим последнюю. Мы ему можем сказать черт с ней из Гренландии. Мы скажем да, мы рай, туда как... не лезем. Ты, то есть, действительно. Это его... Вы сейчас серьезно да. говорите? Я да? серьезно говорю, что когда mm -hmm. Трамп будет предпринимать попытки его команда интегрирования Гренландии или других регионов к себе, ему важно, чтобы Китай, Россия и другие лидеры, которые сейчас в мире есть, признали это спокойно. Почну з того, що окупанти, які стирають з лиця землі Курахове, взялися активно поширювати про це фейки. Я житель Курахова. Ну, Історія не відрізняється моя і від інших. Работав, коли ТЦК почала приїжджати на правда на предприятие, їх вихватувати прямо з проходної. Прийшлося уволіця. І так само, як і всі сидів два з половиною вдома, нікуди не виходив. Вплоть доходило до того, що мусор не мог викинути. Потом, когда линия фронта приблизилась, стал выходить. Стал, ну, выбора не было, надо было за водой ходить и так далее. Ну, с ВСУ я в принципе не общался, но стрелять они у меня несколько раз стреляли. Иногда, ну, когда мы ходили по, по, по воду. За да, что? Я не знаю за те, що ти донецький руський була міста міста. До слова там вже навіть з'явився окупаційний староста, якого призначив сам голова угрупування ДНР. До речі, за погодженням з російськими військовими, і таких пропагандистських відео тепер стає все більше. Бо окупанти взялися за місцевих. Ну це щоб потім всю цю ахінею вбивати в голови жителям Російської Федерації. Мовляв, подивіться, як на нас тут чекають. Ташку зайшли штурмом. От, От а освободили. Вот. Там сім'я була три жінщини. Та дівчинка двінадцятилітня. Я ті їхні. А це? слізачне. И дают браслетик такой, говорит, я вас ждал. Ну, как флаг России, синий, белый, вот, красный, короче. Вот. Они такую радостно всегда встречают нас. Несмотря на то, что Курахова только оправляется после тяжелых боев, на улицах уже стали появляться мирные люди. Встретили двух сестер Елену и Светлану Волковых. Женщины тянут за собой крест и гроб. Волею судьбы проводить в последний путь соседей стало делом привычным. Русскую армию ждали, рассказывают о военных преступлениях украинских боевиков. Было такое, что периодически и убивали людей в подвалах и на улицах. Кто да вот убивал? Тоже еще. Россия! Ну, а Россия. <связывая> <связывая> Зашли в гости к местным жителям. Несмотря на весь тот ад, который пережили эти люди, стараются не унывать. Даже Новый год отпраздновали как надо, с елкой и салатом оливье. У вас газ даже есть? Да, есть. Мы к были Цивилизация. Вот так вот, даже газ есть. Живут здесь семьями, 16 человек. В тесноте, да не в обиде. Помогают друг другу, чем могут. Чего не хватает, скажи? Тишины. Хочется уже просто тишины. Что тут еще додати? От, Одебиритко и цинично спотворивать правду. Окупантам не вперше. Тоже они, как видите, продолжают клепать фейки. Здесь, конечно, здесь родина. Да. У меня а по паспорту я была записана по отцу русская, а когда получила украинский паспорт, у меня просто написано гражданка Украины. Все. Через Три месяца дома не, не, не вылази. Не выходя. Да, не выходя. На балконе тоже покурил быстренько а, и хорошо. все, и Потому что ребята молодцы. Потому что, да. Мы когда узнали, что к нам пришли, мы настолько рады были. Верите, позови... вот прям... Ну как вам сказать? долго ждали и потом такая радость была прям вот ну счастье и, и знаешь что ты приедешь сюда и ты будешь жить мирной жизнью с детьми со своими ходить в магазин ходить в кино а там же все невозможно потому что там все позакрывали больницы толком нет потому что врачи все выехали выехали врачи потому что знали что жизни там не будет мы сидели ну. в подвале, и у нас получается два прилета было, и плиту выбила тут та, что в подвал именно, другая плита так стала. Ну, в общем, в подъезд тяжело обходить. Нашли радио и по радио, конечно, мы. Старались это в подвале, в подвале уже подвале, мы радио есть... слушали. Российское. Российское поздравление Владимир Владимировича это самое, Путина. Это самое главное, и мы знаем, это... что этот год. Он посвящен э, отече... ну, Отечества. Выдернете. Да. Да. Тим часом, що ще цікавіше, поки так звані російські вояки знімають відео про наші землі, випливла правда про російські. І тут теж цікаво. Отже, все було так. Алко депутат приперся знову на прямий ефір на московську студію і бовкнув зайвого. Я ток, що повернувся з родного забайкаль, я був. А у нас есть село Газимурский завод. Оно может быть не сильно большое село и район, там 8 тысяч, но там громадное сегодня предприятие. Там очень много народу, в том числе приезжего, а медицины нет. Три сарая 1929 года и советская постройка, типа барак, елк, называется, районной больницы, с 22 врачей 8 в наличии. Роддома сократили повсюду. Вот представьте, что такое. Вот, вот все смотрят и привыкли, вот здесь в европейской части вот у нас, чтобы оттуда женщину беременную довести до родов, это то же самое, что из Пензы всех вести в Москву. Вот вам пример такой, вот, пример. И вот эти моменты, я приглашаю вот, там, Михаила Альбертовича Мурашкова в Забайкалье. Михаил вот Альбертович в... много раз эту тему да, поднимал. Проедя, посмотрим. Да. Трагедия в том, что они же ему не подчиняются. Вот. Это Прагедия же региональное подчинение. Покажем, что реально происходит. Если мы говорим о той задаче, которую поставил президент, сохранить социальные гарантии населению, то, наверное, население должно быть сохранено в гарантии везде, независимо от места проживания. У нас это в Конституции записано. Так-то. Но у нас и школы, и медицинские учреждения не федерального подчинения. Так вот с этого надо И получается, начать. если у нас бедный регион, все проваливается. Да, это факты, которые сегодня есть. Ох, и цикаво. И что ждали? А як же велич потужність Російської Федерації? Скільки ви так до роботи топить? 7,5 кілометрів в одну сторону, 7,5 в другу. А раніше ж автобус здесь ходив, да, да, помню, вот по этой дорогі. Вот так дороги автобус не пройде. Тут только танком надо їздити по таким <с дорогам. На танки не наїздишся. Хоча бы дороги. И не надо нам идеально, знаете, как ровно асфальт выложить, хотя просто их прочистить, засыпать хотя бы. У нас местные ходили, засыпали в яму, вставали и шли засыпать. И автобус. Хотя не надо нам каждый час, каждый два. Утром два и вечером два рейса, чтобы люди знали, что они ведь утром могут выехать, а вечером вернуться домой. Ну что ж? Та сама велика Росія, яка третій рік поспіль намагається ощасливати своєю присутністю українців, насправді то не може навіть про своїх громадян подбати. І ось цю проблему підпорядкування федеральному центру навіть на рівних умовах для всіх медиків і вчителів за 25 останніх років не зміг вирішити великий менеджер Путін. Тим часом Гурульов. сьогодні, от приїжджаєш. село. Село примерно там ну, 350-400 человек. Сколько на СВО? 50-55 человек. Ну, представьте, вот процент, да? Ну, это же серьезно. Крайне серьезно. Причем они умудряются еще держать скотиду. Там 5 10 говорю, хорошо, муж уехал, там четверо детей. Как скотину держишь? Ну, ничего. Иван помогает, деньги присылает, я сено закупаю, что-то успеваю. Ну, представляешь, в деревне, да? У нас там никого там газа, ничего нету. Как, как бы дрова, уголь, там все это, все остальное. І люди, ви знаєте, живуть, і народ очень добрий. Ну добрий народ ані газу. Ну так, да, у нас є проблеми, да, нам приходять чи тут їздить, ну це наша родина, ми там живемо. Та й це ще не все були там на російських студіях і такі заяви. До речі, дивіться та коментуйте: бо чим більше наших дронів долітає до російських НПЗ, тим більше підгорає у брехливих руперів Путіна. для того, чтобы реалистично оценивать ситуацию, во-первых, необходимо для себя категорически отвергнуть вероятность того, что у нас в нашей нынешней ситуации и с тем целеполаганием, которое мы перед собой ставим, что у нас, в принципе, могут быть союзники. Это невозможно. Мы ставим перед собой цель, надо открыто говорить, вернуть себе статус великой мировой державы, одной из очень немногих, и обладать грандиозным влиянием в масштабах человечества. Если кому-то кажется, что кто-то может, сломя голову, костьми лечь для того, чтобы нам в этом помочь, этого не будет никогда. Вы попробуйте в жизни состояться так, чтобы влиять там на людей вокруг, и кроме всего семьи, найдите, чтобы кто-то вас поддержал. Поэтому здесь это просто необходимо исключить как э, вероятность. Сейчас речь идет о том, что в целом выжить для Украины, ну, в каком-то виде существовать, это цель. Потому что, если... Трамп не справедли стоїти й не буде. Вот планка максимальна, на яку може розраховувати нинішнє там українське руководство, європейці і всі останні. Тому як бачите, у нас з вами незламні українці, що багато роботи, і треба допомагати збройним силам України вибивати всю цю нечисть росіянську з нашої землі. Тому не забувайте про підтримку збройних сил України. Допомагайте закривати збори на потреби наших сил оборони. І не забувайте, дзузька їм, а не Україна, та ми з вами, бо ми обов'язково вистоїмо. Нагадую, з вами була я Інна Набок. І у цій програмі з дна постукали. Я намагаюся руйнувати фейки російської пропаганди та розповідати, якими черговими нісенітницями та ахінеєю рупери Путіна намагаються промивати усі мізки, але нічого в них не вийде. Тож дякую, що ви дивитеся і підписуєтесь на наш канал. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!